А перед началом данного ролика хочу посоветовать канал вам Веталь Про Гайс. Он снимает так же, как и я, выживание и про Майнкрафт, только он играет на компьютере. Подписывайтесь, он снимает очень интересные видео. И всем привет, дорогие друзья! С вами, как всегда, я, Плеймастер. И сегодня у нас будет рубрика «Декорация дома». И сегодня я вам покажу, как сделать декоративный камин. И изюминка этой рубрики, этой серии, это то, что как сделать так, чтобы огонь горел вечно и не сгасал. Сейчас я вас научу. Вот такие вот камины есть с решеткой, а есть вот и с стеклом. Но мы сделаем и с решеткой. Значит, нам понадобится адский камень, ну камень нижнего мира, блок кирпича, огонь, ну стекло нам не надо, но пусть будет, и железная решетка. Значит, сначала делаем вот такую вот маленькую арку на один блок. Так вот. Тут обязательно ставим кирпич. Так. Значит, тут вот так вот делаем. Так. Тут должна быть такая специальная дырка. Типа дымаря. Так вот. Тут вот копнем. Ставим адский камень. Вставим адский камень. Тут поставим решеточку. Тут мы зажжем. И вот, как вы видите, камин. А вот, смотрите, еще я вам покажу, как сделать вот такие маячки. Но вы уже догадались, наверное, что надо поставить на него вот такое вот разноцветное стекло. Ну что ж, друзья, видео было очень короткое, но зато я вам показал, как делать камин. Делайте камин, декорируйте дом, а в следующем видео будет мое путешествие в ад на выживании. Ну что ж, друзья, с вами был Майнкрафт Мастер. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки, если вам понравилось видео. А если вам не понравилось, ставьте дизлайк и напишите в комментариях, почему оно вам не понравилось.